Ашкелончик. Река решена Хатхохетти. Первый заброс и половинку уже сожрали. Это хороший признак. Море немножко грязненькое, но ничего. Есть первенький сарагусик. За глаз. Что, промахнулся? Сарагус почти за глаз. Стоять. Вот он. Первенец сегодня. Малипускин. Аваль решен. Есть сарагусы. Волны злые хотят меня сбить. Ладно. И кто это там у нас? Ого. Ого, сарагус. Да. Фига себе. Кусочек. Иди сюда. Иди, дорогуша. Нифига себе. Вы видали? Я такого еще не ловил. Иди сюда. Блин, волны.
Хрена себе. Так. Сломаю. Бляха-муха. Опа. Вот он. Во! Вот это размер. Офигеть. А зубы у него какие? Нифига себе, сарагус. Нифига себе, сарагус. Вот это сарагус. Ох ты, ё-моё, чуть не сбил. Вот это сарагусина. Фу. О. Машинки, наверное, опять. Да. Забадрился. Что-то они. Ой, волны, волны. Черепашка погибла. Давно уже, видать, погибла. Так. Будем туда заходить. Бороться с волнами. Ой-ой-ой. О! Да? Или нет? Ладно. Может быть и да. А может быть и да. Очень грязная вода. Ого. Да ладно.
только я подойду, сразу волны. Ну, это как какой-то кошмар. Грязное такое море. Как здесь ловить, а? Да. О. Эй, вот он, родной Сарагусик. Сарагус. Я же сказал. Что у тебя вся пасть? Что-то они все сегодня сбоку бьют. А, кто-то его уже ловил, что ли? Весь в кровище. Ты, Сарагус, ты чё? Ну-ка, помыть. Да, кто-то его уже... Или он сошел с сучка. Ушел.